5, 4, 3. Ну, как обычно. Эй, мам. Да? Что схожего в том, чтобы пить безалкогольное пиво и нырнуть под юбку к кузине? На вкус все хорошо, но как-то это неправильно. Как еще можно назвать, когда кончаешь внутрь женщины? Как? Блин, повтори шутку. Я уже не помню начала. Ты пиздец долго ржешь. Как еще можно назвать, когда кончаешь внутрь женщины, да? Кончаешь внутрь женщины. Ну да как? Загрузить посудомойку. Ой, бля.